А что ты знаешь обо мне, мой мальчик? Что слишком много я тебе прощала? Что так легко позволил пожелать удачи и тут же обнищал? А я все без толку скучала. Я многое была готова за тебя отдать. Тобой наслаждаться каждую минуту, но не вернуть ни время, ни мгновение вспять. А мысли о тебе уже похожи на простуду. А что ответишь ты, когда сойдемся взглядом? Когда немыслимо с другим ты созерцаешь, а я отвечу. Я впустила бы тебя в облату. Но только нету той, которую ты как бы знаешь. Нет больше девочки наивной, что местами сил не имела оттолкнуть, отвергнуть. А за тебя готова грызть и рвать зубами. И не боялась рядом временно ослепнуть. На этом хватит. Не хочу жить вечно в клетке. Не любил, но держал, а потом все сводил на нет. Ты действительно был для меня волшебной таблеткой. Ты был тем, с кем хотелось встречать каждый новый рассвет.